you доброго ранку короче мы на дальняке уехал вроде 35 километров но вон иначе, начисто блин так и бездорожье так фиговая дорога везде напряженно вузька блин загружена короче заехали за мыс доброй надежды на мыс традиционно листы я не хочу вот там могут прогнать А это уже не вариант собираться только из-за Тут а пляж, и там трошки манень. Единственная есть проблемка, как туда спуститься. оказывается, с этой стороны... А, вот, все, тут есть еще один микропляж. Да? да, отлично вообще. -то. Три пляжи, как по факту. В общем, это такие дела. Такие дела. Короче, еще свежо. Еще свежо. Водичка, тут, думаю, тоже свежа. Речку я не знаю. Мне интересует дуже фарватер и черы и земснаряд Если не рыв, то пфф, вообще песня, может быть история. Потому что там была переправа. Я сейчас пройдусь, подивлюсь, может что одна и осталась. Если только не рыв, если есть течение и не глубоко. Что-то мне кажется, что тут что-то глубоко. Блин, а вода как грязная. Ой -ой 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 Так что, извиняйте, съемок, наверное, таких особо и не будет. Гарных, подводных. Ну, ворскла. А если грязно, то стопудово, что, блин, рыв, снаряд. Течение слабое. В общем, вот такие дела. Нет, тут, конечно, красиво отдыхать. Народу будет скоро богато. Что у нас произошло на неделю? Оп. Сьогодні чистий четверг. Сьогодні посадив картошку бігом і багато ще подій. Сьогодні покупався, чистеньке, все, хоча на роботі гарячої води немає, стоїмо на ремонті. Ще знайшов помідор, як картошку брав. З того року лежить іще цілий. В общем, зараз будемо закусити. Все, всіх з чистим четвером. Ага, и чтобы картоха родила. Вродила. О! Ну, в принципе, имеет место жить. Вкус есть. Помидора. Всім мира і добра. Сьогодні чистий четвер. Не знаю, як хто, а я купаюсь. Це нормально. Так. Нагороджуємо Діну Копарівну. Ех, ти, яке жадне. Так, Дінка, не туди. Блін, <різь> уб'є. Коротше, воно родило. Діна, Діна, спробую. І вона місце косточки не з'їла. У нас отакий пацан. Вчора родився в чистий четверг. Заявки. Прошу, як кажуть, пишіть, кому треба. І починаємо, як завжди, зваження. Один день прожив. 300. почти 375 хай буде. Де? Ти бетос. Короче, сейчас слепые. Такие вот, с расцветом. Было больше, конечно, но я не знаю, тут стало меньше. Ина, на, вылазай свой кот. Никто тебя не отберет. иди сюда. О. Так, все, шатайся. Сейчас еще того. Будку поменял на вылыку, бо не вылазали. Вот такие дела. І тут такі діла произошли. Дінка родила. Родила, не знаю точно сколько, не буду вам брехать. Все без мене. Остався короче, один пацан. Так що, якщо, що, кому треба пацан, заказуйте, заказуйте. Ми його все одно десь пристроїмо. сиренький такий пацан. Який він масті, росту, нічого не знаю. <говори> Могу только поки, І все. На работе традиционно начался завал. Мне кажут, работы почему-то много, а людей почему-то вообще нет. Ходим там вдвоем. Два по типа целая бригада. А это там вообще хорошо. В общем, вот такие дела. По ювелирке новости. В общем, закончив я на сезон, продолжу по осени, по зиме уже инкалпион там и все. Ну, в принципе, я считаю, я опыта богато получил. И все, что треба, все, что мне не треба было, я научился. Вот. Такие вот дела. Так аж, ага, тут еще какие-то пристанька. Блин. Вот так и походы. Пока походишь по пляжу, тут этих пляжиков окажется миллион двести тысяч. Тут, наверное, даже плыгало. И это хорошо. Какие, значит, есть, что-то, мне кажется... Бо воды просто богато. Або, може, снаряд таки тут не рив. Може, і не рив. Хотя так с виду рив. Дуже, ну, блин, для ворства це, це дуже багато води. В общем, там выше еще куча пляжей. Это направление на Бельск. Дорога мне не нравится. Ну, у нас другого направления поближе нема. Где мы не были. Так что будем их проверять, эти пляжи. Дивиться, что тут, как тут и Вот. І паралельно конечно, дальнячок і один десь на Полтаву десь будемо заїжджати і провіряти старі пляжі, на яких ми вже 100 разів були, але з іншими приборами. Так, а тут якась чи груша, ага, щось цвіте. Взагалі, не знаю, щось може і забув розказати. А, ну картоху посадив, да. картоху посадив, теж велике дело, вже садово огородний сезон так що я... ухожу в огороды. <laughs> Но стяпка, я на блин, с металлоискатель. Ну, это кофейня, короче. Не знаю, мне не нравится цвет воды. Сразу так. <говорит> <говорит> Ладно, сейчас походим по берегу и поищем от переправы остатки. Оно здесь тут между мысом Доброй Надежды и этим местом здесь посередине было. сили Так, первая, короче, фиговая новость. Это то, что Фух, тут был зим снаряд. Херо. Сделал яму. Вот так вот две идет сопли глубоких. Посередине бугор, как всегда. Здесь мелкий какой-то зим снарядик. И вторая новость. Какие-то тут же бомбу на глубине причем. Дуже мало цветных сигналов. Есть, конечно, но дуже мало. И ямки есть на глубине. Кто-то тут походу покопался. Колысь. Глубина достаточно чистая. Так что тут, ну так, не сильно интересно по истории. Купаться все прикольно, все отлично. можно приезжать, место вообще бомбит. Там вообще лавочки, столики есть, дальше. Еще один маленький пляж. Маханьки. Ну. Так как тут ничего нема, я не вижу смысла эти мелкие бить. Хотя там может где-то что-то. И найти. Просто настраиваться, переезжать всю эту фигню настраивать. Ну, ничего, короче, приезжаем чуть выше по течению. Там все один был пляжик. Сейчас там попробуем. Мне кажется, там яма, там еще название это чудное. Будем там пробовать, короче. Все. А, познай, познай. Он, Ну, да. ну ни, о чем, ни о чем, Пару монеток там. и Игрушки. пляжик одевал на коленники, бо мелко течение от такими ямками какими-то фиг поймешь песок нема вообще старины и советов ничего он срибло хапанул там в одном месте мешки и видать детвора прыгала не понимаю пока что так глухо вообще глухо скажу просто даже монеты нема нема даже монет пляжик хороший Ой. Ну не больше для поиска фуфло нема глубины нема ну и плюс я не знаю тут мне что-то кажется тут кто-то ходит причем и ныряет тоже потому что ну по-любому тут вот отдыхают велосипедники тут маршруты и чтоб не теряли там 5 гривен 10 гривен ну какого хрена они орут так что я их с глубины буду поднимать их тупо нету их просто нету. непонятно. Не, не, не Сейчас будем еще дальше ехать. Там еще пару пляжей. И фиг. И с этого региона будем сваливать. Потому что больше тут ничего нема. Нету интересу. Тут такой бугор. там вообще хана. Интересно вообще. Мицинка, душа такая. Это именно этот бугор. Имеет защищенность сильную. Его преодолеть вообще важко. Он такой крутезный. Интересно, что там на бугру. Було. Какие-то должны были подии быть исторические Ну, русло, я же То ли земснаряд, походу, он прошелся. Песка хапанули. И все. Вот тут как будто его не было. Песком замыто. Вот. Там глубина видна, что земснаряд по-любому ходил. Короче, таки. Попортили речку. А могло быть, как в Санжарах. Тут все сверху лежать. Не не пофартило. Ладно, сейчас покушаем трошки конфетку, хоть зим, потому что я расстроенный. Вот, трошки настроение поднять, то да поедем далее. Может, где-то что-то хоть найдем. Я скажу, мне хочется, ну, даже дело не в пляже, мне хочется найти русло, чтобы было с историей, чтобы было открыто такие камушки, ракушки, древние такие, а не песком все замыто нафиг из-за зимснаряда. Вот такие мыслишки. Короче, я понял, что сюда никто не ездит. Сюда такие дороги. И это просто. Я вот там, той дачный кооператив. Горный, че кто это? Как можно вот там на этом бугру поселиться? Люди. Насколько надо быть крепкими, чтобы там он домики строить на таком бугру. Я не знаю, вертолете туда, блин, в стройматериалы. Какого хрена? <laughs> Я там проехал чуть-чуть. Охренел от этих дорог и, и понял, это просто жесть. Так, короче, сейчас полазим тут и будем ехать нафиг отсюда. Потому что вообще места какие-то глухоманские вообще. Пляжи гарни, ну дорога сюда просто жест. Я сюда то лесопедами, квадроциклами, может, мотоциклами, но машиной не не рекомендую. Сейчас полазим. Ну, что-то чуечка у меня, что то же самое, что и там. Ни хрена. Ну и фиг с ним. Надо было сюда обязательно съездить, чтобы потом больше сюда не тянуло, блин. Вообще. тут вот такие дела. Может, на обратном пути где-то остановимся на каком-то пляже. Эти фиг не, знает на каком даже. Вот и такие. Так что я сюда отдыхать рекомендую, но приезжать не. Я даже не знаю, там какие-то по карте я сорю, дорог такое количество. Думаю, оно внизу, по низинке, тут до домики. А потом я понимаю, что вся эта хрень находится прямо так вот на срезе бугра. Не вверху и не внизу, а прямо на срезе. Кто додумался? Как? И как там ходить по дорогам? их? Я представляю, там я на там глина. Чуть-чуть дождик, все, там даже пешком не пройдешь. Не то, что, блин, ем ну, все места прикольнее. Ладно, полезно. Так, обзор шморди. Ее почти-то и нету. В общем, так и коп. Назовем развидывать. Трошки сибла. И по факту так и не фонтан. Ну, надо было туда съездить. проверить, так сказать. И убедиться, что там ничего нет. Могло что-то и быть. Могло. Могли вообще места быть бомбовые. А как по-другому-то их найти? Тільки вот так вот натикаться, как слепые котятки. Тик-тик-тик, то -тик -тик. там бах, в санжарах, и нашел. Ну, сегодня не нашел, звоняет. Бывает таки. Все. Не, ну, как не все, еще сейчас обзорчик, еще сейчас 100 грамм бах, ну, тоди уже. Все. Ну, всех здесь свято. Какую пасочку. Спик. Брешу, конечно же. Я взагалі не знаю, чи можна раніше Пасху їздити, чи не я, коли хочеться. Мабуть можна, да? І той, так, куди сьогодні я їздив? А їздив я. Сюди, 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 сюди сюди сиди. В общем... О! мы с доброй ноги вообще собирался как бы я и сюда залезть ну как-то очково что ли не знаю сейчас такое время еще нестабильное выделываться а там такие тачки стоят что я думаю мы на там могут за шкирку выкинуть в общем вот такие вид пляжей со спутника вроде бы прекрасный и купательный но то ли их обслуживает уже кто-то хорошо то ли они недавно произведены, то есть совсем свежие. Я не знаю, короче. Вот тут вот покрутился сначала. Дуля. Потом поехал я. Тут покрутился. То трошки срибла. Ну так по факту лазишь, но нету находок. Вообще я не пойму. То ли песком свежим занесено. То ли кто-то хорошо обслуживает. В общем потом у сюда приехали полазил вот у тут полазил у это кажется что хлопцы такие поселок на плоско... ну, на плоском месте да вот это бугор причем такие бугор крутые вы даже не уявляете там такие угол фиг пешком залезешь блин я я не знаю там на вертолете только и тут домики я как глянул на вот эту вот всю фигню и что-то меня аж как-то передернуло. Думаю, ну кто в здравом мысли вот тут возьмем себе участок, чтобы домик поставить. Черт где, не дороги. Вот тут тут вот не дорога, это просто какие-то там... Я не... Ну, блин, я фиг, кто тут может... Ну... Короче, жестко, жестко. Я, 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 не знаю. Ну, что нельзя ближе где-то дачный участок. В общем, потом я вернулся. Вернее не вернулся, а уже не знал, где нырять. Хотел вот тут понырять, но тут была целая толпа народу. И кто-то даже купался, ну пьяненький, не ставя туда влазить. Вот. Хотя я тут уже нырял с 40х, можно было еще и с, с Деусом понырять. И потом поехал сюда, я тут не был, тут два пляжика таких. И тут уже нырял, уже все, уже как бы более-менее хотя бы, хотя бы тут на глубине есть какие-то монетки. Хоть что-то как-то на пляж похоже по сравнению с, с вот этим всем делом. Я фиг пойму, я не знаю. Я же говорю, лазил, лазил, лазил. Ну, глубокие, какие-то там, блин, очень-очень есть. Ну, черт идеи, и так редко. Ну, вообще сигналов мало, вообще сигнал. Вот потому я издаю, как бы точки. Потому что, ну, как бы хотел я в ту сторону поехать. Поехал и чуть-чуть разочаровался. Не знаю. Видимо, видимо, дуже важно, чтоб рядом был хороший населенный пункт. А не все дачи, какие там <laughs>, туда кто-то построил и бросил. Потому что народу здесь нету. Сюда, кроме лесопедами, в здравом уме никто не приедет. Потому что дуже погана дорога. дуже погана дорога. Вот такие дела. Вот такие пока пушки. Что мы маем? На сегодняшний момент мы маем 800 грамм свинца. Потихоньку начал зато его набирать сосенец. Вот так монеты чисто украинская. Нема вообще слоя исторического, даже советов нема. На жаль. Одна вот такая блесенка пойдет уже в коллекцию. Такая машинка. Побежухи Так, вот такие вот такие-то шляпы. Это я даже не знаю. То ли от змейки, может. Вот такая штучка маленькая. Ну, она жовтенькая. Ну, походу, вон не то. Я так думаю. Я так думаю. А там кто знает. Может и то. Колечко, бежуха. Поблазило. Ну, в общем, даже пробным По-любому фигня. Фигня с фигни. Потом вот такой перстачок. Я не знаю, такую шайбу кто носил. Саморобно воно, чи продавалось таке. Ну, интересный дизайн, конечно. Такая шляпа. И вот такая вот ладанка. Мученица Дарья. Вот такая вот ладанка. Тоже не рыжая, на жаль, не рыжая. Хотя могла быть. Вот, и сребна вот такая сережка Блин, это же с этой камеры не хочешь фокусовать. Такие брюлики тут огромные. Пробы все есть. Такая, ну, не маленькая сережка. В общем, заваживание у нас сережки. Ну, как бы вот так. Я думаю, там где-то 2 грамма срибла. Остальные на Викенштейн. Тоже, я думаю, когда-то она переплавится. Потому что смысла в этой одной сережке никакого нету. Вот такие дела. Такие вот дела. Что будет завтра, я не знаю. А, еще лупы забыл. Вот такие лупы зерки. Что будет завтра, я не знаю. Або буду отдыхать, назовем это так и выставлю видео со сриблом. А мы, может, съезжу десь по Полтаве, там, на пляже. Фиг его знает, не знаю. Сегодня чуть трошечки так, ну, разочарован. Я бы так сказал. Разочарованный коп. Такие направления. Ну, я люблю незнакомые пляжи, вообще, где мне не было. Ну, тут что-то, блин, помимо меня. Я думаю, кто-то там хорошо обнырял даже. Даже не, не со скубом. На глубине нема ничего, в том-то и прикол. Есть глубина, есть местами глубина, а там нема ничего. И есть ямки. Откуда они возьмут? Або акваланг, або система хука, кто-то есть там. Ну а что? А что я хотел? Я сам всем показываю, как ее сделать, правильно? А теперь, а теперь езжу по пустых пляжах. Так ладно, все, всем до встречи в каком-то болоте.